Всем привет! И сегодня мы с вами будем делать замечательный свисток, который очень-очень громко свистит, очень легко и просто. Для работы нам с вами потребуется жестяная баночка, ножницы и нож. Сначала нам нужно отрезать верхнюю и нижнюю часть баночки. Вот так вот у нас с вами получается. Теперь нам нужно разрезать, чтобы получилось такое полотно жестяное. Далее нам нужно с вами с одного из краев отрезать не очень широкую полоску. Отлично, вот такая полосочка. Теперь нам нужно со всех краев подровнять, чтобы была ровная, аккуратная, ничего нигде не цеплялось. С одной из стороны нам нужно с вами загнуть немного по спирали, аккуратненько, вот таким вот образом. После этого нам нужно там, где у нас заканчивается сама спиралька, нам нужно загнуть нашу полосочку. И спираль не должна доходить до изгиба полностью. Вот такое вот у нас получилось изделие. Отрезаем, чтобы у нас была полоска, которая далее не длинной. Свисток наш можно сделать немного поуже. Теперь тот кусочек, который у нас был отрезан пошире, нам нужно приложить к этому участку, немного подровнять, чтобы у нас со всех сторон выглядывало. И с одной и с другой стороны нам нужно загнуть этот кусочек, а по центральной части загибать не надо. Загибы должны быть с внутренней стороны, таким образом, чтобы сверху шла гладкая поверхность. Далее маленький пробел у нас от изгиба, от закругления нашего. Вот и все, наш свисток почти готов. Теперь нам нужно с вами немного взять ножницы и сделать такую вот дырочку, приподнять так, чтобы можно было туда дуть. Вот и все, свисток наш с вами готов. Можно свистеть, свистит очень громко, легко и просто. Сделайте его дома сами. Всем удачных подделок!